Когда-то это была старая доска почета. Теперь узнаваемые виды города Костерева созданы руками юных художников. Открытие яркого объекта современного уличного искусства состоялось накануне Дня города. В Костереве мало достопримечательностей, но город знаменит своими художниками, начиная от Левитана и заканчивая Александром Лукиным, чьи работы и запечатлели на стеле юные художники семейной студии «Калейдоскоп». На церемонии открытия присутствовали родственники Александра Лукина, его ученики и коллеги по творческому цеху. Благословила труд юных художников почетный житель города Костерева Мария Афанасьевна Кочуева. Поддержку проекта оказала администрация города, Совет народных депутатов. Разрешите от администрации города Костерева выразить вам благодарность. Спасибо вам. Благодарна очень и горожанам всем за нас переживают. Реализовать проект удалось благодаря финансовой поддержке Президентского фонда культурных инициатив. В 2022 году семейный клуб «Калейдоскоп», руководителем которого является Елена Александровна Петрова, стал победителем второго конкурса Президентского фонда культурных инициатив и получили финансовую поддержку на реализацию вот такого проекта. Проект, на самом деле, они задумывали давно, дети очень увлекаются пейзажами города Костерева, выстраивают некую линейку такой истории города Костерева. Вот сейчас у нас в культурно-досуговом центре представлены картины, представлены выставки, написанные руками художников, юных художников города Костерева, именно история нашего города, пейзажи нашего города. Юные художники города представили, как может преобразоваться городское пространство, если здания в городе будут украшать цитаты из картин, написанных здесь, на Костеревской земле, нашими земляками. Первым объектом для такого опыта была выбрана полуразрушенная стела рядом с городской администрацией. Но это только начало.